Друзья, всем огромный привет! В прошлом видео мы с вами разобрали такой инструмент, как тоновая кривая. И давайте сегодня на примере вот той же фотографии, с которой мы работали с вами в прошлом видео, произведем обработку тонирования. Если кто не видел предыдущий урок, советую обязательно посмотреть для того, чтобы понять, как работает тоновая кривая. А сейчас я сбрасываю все настройки и начинаю нашу обработку с нуля. Итак, перед нами достаточно красивая, качественная фотография, но если вы посмотрите внимательно, то в ней ничего особенного нет. Скажем так, нейтральные цвета, у модели получилась достаточно бледная кожа, и по сути дела здесь кроме зеленого цвета и легких желтых каких-то оттенков, других цветов практически и нет. Поэтому фотография смотрится достаточно скучно. Итак, давайте приступим. И мы начинаем нашу обработку с тоновой кривой, так как это закрепление материала, о котором мы говорили в прошлом видео. Итак, я прохожу в красный канал, делаю S-образную кривую. Обращаю ваше внимание, вот видите здесь 80%. Для того, чтобы кривая получилась одинаковая в светлых и в темных оттенках, внизу должно быть значение 20%. Не обязательно попадать до 0,1 доли процента. Переходим в зеленый канал. Делаем то же самое. И переходим в синий канал и делаем то же самое. Переходим в канал RGB. Средние тона, как я и говорил, трогать не люблю, поэтому я их оставлю в покое. Закреплю среднюю точку. Светлые немного опущу. Такой контраст, конечно же, меня не устраивает, поэтому я перехожу в базовые настройки, точку черного увожу вправо, снижаю немного контраст, убираю highlights, немного осветляю тени. Следующий этап. Переходим в калибровку. Я люблю начинать всегда с синего канала. И я сейчас двигаю ползунок влево для того, чтобы получить циановые оттенки во всех синих цветах. И там, где у меня оранжевый, то есть цвет кожи, хочу получить такой персиковый красивый оттенок. Прибавлю немного насыщенности. В зеленом, двигая вправо, я усиливаю вот этот персиковый оттенок на коже. Зеленый я наоборот немного насыщенность убавлю. Красный трогать не буду. Давайте посмотрим, что нам удалось сделать за счет калибровки. Сделаем поближе. Вот такой цвет кожи у нас был, не очень красивый. Особенно вот здесь вот на шее. И вот такой цвет кожи замечательный мы сделали. Дальше двигаемся в панель HSL Color. И будем дорабатывать наши оттенки цветов. Красный сделаем немного розовым. Совсем чуть-чуть. Оранжевый добавим еще немного персика. Желтый переведем в сторону оранжевого. Зеленый, пожалуй, у меня будет смешан с желтым цветом. В синий добавлю немного цианового. Аква, двинув влево, немного усилю его эффект. Слегка повышу красный. Совсем чуть-чуть добавлю оранжевого. Желтый убавлю. Мне не нравится, что зелень в горшках перетягивает на себя внимание. Синего у нас после обработки стало достаточно много, и мне такой синий не нравится. Мне кажется, что его должно быть здесь немного меньше. Синий мы убавляем. Да, я думаю, так будет достаточно. А вот аква можно немножко добавить. У нас его здесь немного, только в отражении в витрине, но тем не менее он добавляет такой некий дополнительный мазок яркой краски. Это выглядит достаточно интересно. Так, я бы синий даже еще чуть-чуть прижал. Отлично. Придаем коже немного загара. Но так как у нас руки достаточно светлые, из-за того, что сюда падает свет, и вы смотрите, когда мы двигаем оранжевый сильно, у нас получается, что лицо загорелое, поэтому здесь сильно двигать не нужно. Нужно сохранить вот этот баланс, чтобы цвет кожи оставался естественным. Желтый.
Желтый я бы сделал чуть-чуть посветлее. Зеленый. Зеленый сделаем потемнее наоборот. Все остальное трогать не будем. Дальше переходим в сплит тонирование. Я здесь хочу сделать в тенях красивую оранжевую тонировку. Зажимаю Alt. Вот такой красно-оранжевый цвет мне нравится. Остановлюсь на нем. Но с тонировочкой злоупотреблять не будем. Сделаем ее небольшую. Теперь переходим в цвета. Зажимаю Alt. Вот так, пожалуй, будет достаточно. Дальше идем в детализацию. Резкость, я думаю, 50 будет достаточно. Детализация 50. Добавим масочку. Это немного сгладит шероховатость кожи после того, как мы добавили резкости. И сделаем небольшое подавление шумов, что тоже разгладит кожу нашей модели. Я думаю, что вот этого будет достаточно. Детализацию снимем. В цветах тоже сделаем подавление шумов. Детализацию немного снимем. Дальше переходим в коррекцию объектива. Поставим удаление хроматических аберраций. Их здесь нет, но так как мы будем создавать пресет, это нам в будущем пригодится. Проходим в эффект. И делаем небольшую виньетку. Пожалуй, это все. На этом можно остановиться. Давайте попробуем еще подвигать температуру и посмотрим, как снимок будет выглядеть лучше, если мы сделаем холоднее или наоборот теплее. Но на самом деле на любителя. В пресете я сохранять не буду. Это каждый будет делать на свой вкус. Я остановлюсь вот на такой обработке и на таком тонировании. И давайте посмотрим, какое изображение у нас было и каким оно стало. Пожалуй, последним штрихом я добавлю немного сочности. Ну, как мне кажется, что из достаточно скучного изображения, как оно оказалось теперь, даже кожа модели была вот таким вот каким-то зеленым, серым, мы вот обработали такой замечательный снимок в такой интересной тонировке. И эта тонировка у нас получилась в том числе благодаря тоновой кривой. Давайте мы отключим тоновую кривую и посмотрим, что у нас со снимком произойдет. Ну вот, собственно говоря, какие изменения нам дала только тоновая кривая. Ну что, сохраняем пресет? Давайте я его назову, так и назову его, тоновая кривая. Баланс белого и экспозицию, как всегда, я галочки не ставлю. Это индивидуально, сами подберете на свой вкус. И еще обращаю ваше внимание, снимок был с достаточно пониженной насыщенностью. В вашем случае, возможно, этой сочности будет слишком много. Тогда просто после применения пресета вы этот ползунок поставите в такое положение, чтобы вас насыщенность, сочность вашего изображения, вашего рисунка вас устроила. На этом, друзья, все. До скорых встреч. Удачных вам тонировок, удачных решений, побольше креатива, побольше зрителей. Не забывайте поставить лайк, подписаться и поделиться с друзьями. До новых встреч!